Трамп и европейцы сжахнули нефть Путина. Медведеве Захарова в гневе накинулись на США. Силы обороны Украины разнесли заводы Кремля. Главные новости дня и покажем, и расскажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Надеюсь, Путин остепенится, сказал Трамп и сжахнул по России с санкциями. Наконец, прибегнув к инструментарию давления и силы. Ведь ко всем голосам и призывам дипломатии диктаторы, как видим, абсолютно глухие. Я всегда чувствовал, что он хочет всю Украину, а не только часть. Но сейчас думаю, он готов немного уступить и идти на переговоры. Возможно, он готов к сделке. Посмотрим. Мы не хотим, чтобы он получил все. Я просто почувствовал, что пришло время. Мы долго ждали. Это чрезвычайные санкции. Они очень серьезны против двух крупных нефтяных компаний. И мы надеемся, что они не продлятся долго. Мы надеемся, что война будет урегулирована. Я предлагаю Украине и России остановиться на линии фронта и прекратить огонь. Надеюсь, это масштабные санкции подтолкнут Путина. Надеюсь, он остепенится. И надеюсь, президент Зеленский тоже будет благоразумным. Чтобы танцевать танго, нужны двое, как говорится. Также Трамп в ходе совместной с генсеком Марком Рютте пресс-конференции заявил, что Путин хотел захватить всю Украину, но сейчас готов к уступкам. Я всегда чувствовал, что он хочет всю Украину, не только сейчас. Но сейчас, думаю, он готов немного уступить и идти на переговоры. Возможно, он готов к соглашению. Посмотрим. Мы не хотим, чтобы он получил все, заявил Трамп. Надеюсь, Путин станет благоразумным и Зеленский тоже будет благоразумным. Трамп напомнил, что для танка нужны двое, как слышим, но ненависть между Путиным и Зеленским сильна. Эти два человека ненавидят друг друга, вы это знаете лучше всего. Всех. И это усложняет дело больше, чем должно было бы. На самом деле, это должно было быть легче, но уровень ненависти между Зеленским и Путиным очень велик, подчеркнул американский лидер. Также глава Белого дома подтвердил, что отложил запланированную с Путиным встречу в Будапеште. Мы отменили встречу с президентом Путиным. Мне это не казалось правильным, сказал Трамп. Мне не казалось, что мы добьемся того, чего нужно, поэтому я отменил ее. В то же время президент Ша подчеркнул, что они с Путиным встретятся в будущем. Каждый раз, когда я разговариваю с Владимиром, это хорошие беседы, которые потом чему чему не приводят, добавил Трамп, учитывая отказ Путина прекратить войну. Вот такой железобетонный аргумент озвучила 22 октября Министерство финансов США и объявила, Вашингтон вводит санкции против Лукойла и Роснефти. США вводят новые санкции в связи с отсутствием у России серьезной приверженности мирному процессу, направленному на прекращение войны в Украине. Сегодняшние действия усиливают давление на российский энергетический сектор и снижают способность Кремля получать доходы для своей военной машины и поддерживать ослабленную экономику, говорится в сообщении. Общение в нем подчеркивается, Вашингтон выступает за мирное урегулирование войны. Да, и достижение прочного мира полностью зависит от готовности России к добросовестным переговорам. Сегодняшние меры направлены против двух крупнейших российских нефтяных компаний ОАО, нефтяная компания Роснефть и ОАО Лукойл, которые теперь включены в санкционный список уведомили Минфиниша. Санкции также будут касаться компаний, которые прямо или косвенно на 50% или более принадлежат этим гигантам, даже если они не включены в санкционный список непосредственно. Речь идет о 28 дочерних компаниях Роснефти и еще 6 Лукойла. Сейчас самое время прекратить убийство и немедленно объявить о прекращении огня, заявил министр финансов США Скотт Бессент. Учитывая отказ нелегитимного президента РФ Путина прекратить эту бессмысленную войну, Министерство финансов вводит санкции против двух крупнейших российских нефтяных компаний финансирующих военную машину Кремля. Бессен призвал союзников США присоединиться к американским санкциям. Довольно неожиданным, но это того не менее приятным и нужным сюрпризом стало введение санкций США против Роснефти и Лукойла именем Дональда Трампа для политолога и эксперта-международника Максима Несветайлова. Честно говоря, я не ожидал, что Трамп решится ввести санкции именно сейчас. Это стало для меня неожиданным, но приятным сюрпризом. Россияне, празднуя свою мнимую доминацию над ним, явно зашли слишком далеко. Им нужно было лишь сделать хоть минимальный шаг, чтобы сохранить контакт, но они даже этого не захотели. Вместо того, чтобы хоть чем-то удовлетворить Трампа, они снова начали выдвигать завышенные требования. Похоже, Путин еще и затронул с Трампом тему ядерного оружия, ведь Трамп потом сам об этом упомянул, и, судя по всему, это его сильно задело. Раньше он уже просил Путина держать под контролем безумные заявления Медведева, но, видимо, Москва снова решила проверить границы. В итоге все это выставило Трампа в крайне неловком положении. Команда Трампа, похоже, донесла ему это, и он прислушался к Рубио. Тот, возможно, пытался смягчить ситуацию, говоря о неплохом разговоре с Лавровым, но результат говорит сам за себя. Отмена встреч и новые санкции. Россияне, переоценившие свои позиции, на этот раз явно просчитались и теперь расплачиваются за собственную самоуверенность. А вот политехнолог Тарас Загородний ничуть не удивлен санкционным пассажем от 47-го президента США. Напоминает, такой сценарий прогнозировал не раз в разговоре со мной. Ведь как раз-таки по вопросу нефти между Трампом и Путиным фундаментальная пропасть. Для меня здесь нет ничего неожиданного. Мы об этом уже говорили. Американцы попробуют немного надавить на Россию, как им кажется, в меру. Но закончится это для нее очень плохо. Все закономерно. Трампу, в отличие от Байдена, не нужна российская нефтяная отрасль. А Байден санкции на Лукойл и Роснефть не накладывал, потому что ему была выгодна дорогая нефть для его зеленой энергетики и прочей экологии. Поэтому Вашингтон нервничал, когда СБУ начала бить по НПЗ. А Трампу это безразлично. У них с Путиным фундаментальный конфликт интересов. Это стало ясно еще после их встречи в Саудовской Аравии. Шесть часов переговоров, после которых россияне потребовали снять санкции руками европейцев. Американцы обратились к Европе, но там им показали, скажем так, знакомый жест. Okay. <laughs> И вот первые последствия удара Трампа по Путину. Мало того, что акции Лукойла и Роснефти начали рушиться на глазах, так еще и вчерашние дружки Путина уже рискуют никогда более не стать не то что завтрашними, а даже сегодняшними. Индия почти полностью откажется от российской нефти после санкций США. Потоки российской нефти в Индию, которые резко выросли после вторжения России в Украину, вскоре сократятся почти до нуля. И это произойдет после введения США санкций против компании Роснефти Лукойл, пишет Блумберг. Руководители индийских перерабатывающих компаний заявили, что новые ограничения, объявленные Вашингтоном, фактически делают дальнейшие поставки из РФ невозможными. После черного списка крупнейших российских производителей продолжать импорт будет крайне трудно, сказал один из топ-менеджеров на условиях анонимности. С начала года на долю России приходилось более 36% всех поставок нефти в Индию, по данным аналитической компании Кеплер. Это вызывало раздражение у президента Трампа и стало препятствием в торговых переговорах после введения повышенных тарифов в августе. Исторически Индия почти не закупала нефть у России, так-то предпочитая поставки из стран Ближнего Востока. Однако ситуация изменилась в 2022 году После вторжения России в Украину введение ценового потолка в 60 долларов за баррель странами группы 7. Ограничение должно было сократить доходы Кремля, но сохранить поставки на мировой рынок. Индия при этом отказывалась покупать нефть из Ирана и Венесуэлы, находящихся под санкциями США. Зато российская нефть оставалась разрешенной и дешевой, что и привело к этому резкому росту импорта. Новое решение администрации Трампа, которое ранее избегало серьезных санкций против Москвы, теперь напрямую ударило по основным потокам нефти из России. Это прекращает торговлю в тот момент, когда индийские нефтяники только вернулись к работе после празднования Дива. Единственным исключением может стать Наяра Энерджи, индийская нефтеперерабатывающая компания, поддерживаемая Роснефтью. После вступления в силу санкции ЕС в июле она работала исключительно на российском сыре. В краткосрочной перспективе санкции означают, что заказы, планировавшиеся на ближайшую неделю, теперь будут размещаться преимущественно у других поставщиков. Переговоры по партиям Юралс замерли еще в середине октября, когда Трамп заявил, что премьер-министр Нарендра Моди пообещал прекратить закупки российской нефти. После введения этих санкций индийским нефтяным компаниям придется гораздо быстрее свернуть закупки, говорит Вантана Хари, основательница Сингапурской компании Ванта Insights. По ее словам, Индии будет проще адаптироваться, чем Китаю, ведь до 2022 года она и не покупала российскую нефть почти совсем. Индия остается пока крупнейшим покупателем российской морской нефти, но новые меры Вашингтона уже вызвали потрясение и в китайской нефтяной отрасли. Это одно из самых значимых решений ША, но его эффект может быть ослаблен из-за распространения нелегальных финансовых схем, отметил аналитик центра Новой американской безопасности Рэйчел Земба. Все зависит от того, насколько Китай и Индия опасаются дальнейшей эскалации вторичных санкций. Это то, чего мы ждали президент Украины Владимир Зеленский отреагировал на санкции США и ЕС против России, подчеркнув, что именно Россия, да, не показывает ни малейшего желания остановить войну и усиливает давление на Украину. Президент Зеленский приветствовал санкции США против российских нефтегазовых компаний-гигантов и принятие 19-го пакета санкций ЕС и подчеркнул, что это является важным сигналом и для России, и для других стран мира. Об этом Зеленский сказал во время общения с медиа перед заседанием Европейского совета в Брюсселе вместе с президентом Европейского совета Антонио Коштой. Это, конечно, более жесткие санкции против России. 19 пакет тоже очень важен, как и решение лидеров ЕС. Но и американские санкции крайне важны. Это хороший сигнал другим странам мира присоединиться к санкциям. Нам нужно давить, в том числе и на теневой флот, пока Путин не остановит эту войну, отметил президент. Он сказал, что решение Трампа по санкциям против РФ это именно то, чего мы ждали. Дай бог, это сработает, почему Зеленский. По словам главы украинского государства, Россия не показывает желания остановить войну и лишь усиливает давление на Украину, атакуя гражданскую инфраструктуру. Вы же видите, Они б'ють по там, школам, мирним жителям і тільки усі давление. Це означає, що ми даже не только захищатися місці з Європою і но і давить на Путіна, щоб остановить війну. Я вдячний Європейському союзу за 19-й пакет санкцій проти Росії, який затверджений сьогодні. Обмеження проти тіньового нафтового флоту, банківської і фінансової систем, заборону на імпорт російського СПГ, і вперше санкції проти криптосхем та платформ. Дуже важливе рішення. Маємо не лише захищатися, але й разом з усією Європою США тиснути на Путіна, щоб зупинити цю війну. Сегодня, 23 октября, Евросоюз таки принял 19-й пакет санкций против России, который включает, в частности российские банки, криптовалютные биржи, организации в Индии и Китае. Перед тем вечером в датском председательстве сообщили, что получили сообщение от последней страны, что она теперь готова снять свои оговорки относительно 19-го пакета, после чего запустили процесс одобрения и прогнозировали его завершение до 8 утра, что и произошло. Энергетический блок пакета 19-го предусматривает запрет импорта российского СПГ через 6 месяцев для краткосрочных контрактов и с 1 января 2027 -го года – для долгосрочных контрактов, что синхронизировано с планом Еврокомиссии «Repower UA». Также это ужесточение запрета сотрудничества с двумя нефтяными гигантами России и санкции против еще 117 танкеров теневого флота, что увеличивает общую численность подстанционных судов до 558. Финансовый блок включает запрет страхования для используемых России самолетов и судов на первые пять лет после продажи в третью страну. Полный запрет транзакций с пятью российскими банками и расширение существующего запрета на российские электронные и платежные системы, в частности «МИР», и санкции против еще четырех банков в Беларуси и Казахстане. Запрет транзакций с пятью банками, одной криптобиржей, двумя компаниями-трейдерами нефти в Таджикистане, Кыргызстане, Парагвае, ОАЭ и Гонконге. Новый запрет для европейских экономических операторов заключать новые контракты с девятью специальными экономическими зонами в РФ и полный запрет на сотрудничество с той самой Елабугой и Технополис Москву. Полный запрет криптовалютных услуг для граждан резидентов компании из РФ. За обход существующих санкций наказали еще 45 компаний, из которых три в две 2 в Таиланде, 12 в Китае и Гонконге. Многие из них имеют отношение к беспилотным технологиям. Применены дополнительные экспортные ограничения для усложнения доступа РФ к микросхемам и технологиям, которые могут использоваться в ВПК. В санкционные списки добавят больше лиц и компаний, связанных с военно-промышленным комплексом России и разработками для войны. Расширяется экспортный запрет на промышленные товары, такие как соли, каучук, стройматериалы, технологические. Расширяются критерии внесения в санкционные списки портов в третьих странах, которые привлекаются для перевозки беспилотников и ракет в Россию или обхода нефтяных санкций. Вводится новый механизм ограничения передвижения российских дипломатов ЕС с трехмесячным переходным периодом. Устанавливаются новые критерии включения в санкционные списки в связи с причастностью к похищению оккупационными властями РФ украинских детей. Расширяется запрет на предоставление услуг в сфере искусственного интеллекта, сложных компьютерных технологий, коммерческих услуг. Предоставление в РФ любых услуг, которые все еще не запрещены санкциями, потребует предварительного согласования. В дополнение, европейским операторам будет запрещено предоставлять услуги, связанные даже с туризмом в России. Давить на Россию и не идти ни на какие территориальные уступки. Чітка і ясно заявив сьогодні в Брюсселі український лідер Володимир Зеленський. цьому президент сказав, що да прикращення огня в Україні можна, але для этого надо тоже більше давлення на Росію. Ми готові к переговорам. прекращении огня. ми готові к любому формату. но важно содержание этих переговорів. ведь нам нужен справедливий і долговременный мир, Сказав Зеленський. Коли ми говоримо про далекобійну зброю для України, ми маємо на увазі, що режим Путіна має відчути реальні наслідки цієї війни. Я закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. І ця далекобійна зброя є не тільки в Сполучених Штатах, вона також є в деяких європейських країнах, зокрема Томагавки. Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти. Коли Путін уникає дипломатії, коли він блефує чи посилює терор, сильний тиск має повернути його до реальності. И давление работает. В России тотальный испуг из-за санкционного удара Трампа. Аккурат месяц назад, 24 сентября, после встречи Трампа и Зеленского 23-го и заявления Трампа о том, что Украина способна вернуть все свои территории даже больше, Дима Медведев, помните, строчил посты о том, что Трамп, он не такой. Он вернется, ведь он всегда возвращается. И вот сегодня, 23 октября заместитель главы СБЗРФ объявил Трампа противником, который встал на тропу войны с Россией. Отмена Трампом саммита в Будапеште, новые санкции против нашей страны со стороны США. Что еще? Будет новое оружие, кроме пресловутых томогавков, задает довольно-таки трезвый, как на себя вечно пьяного вопроса Медведев. Если у кого-то из многочисленных комментаторов еще сохранялись иллюзии получить, пишет он, США наш противник, а их разговорчивый миротворец теперь полноценно встал на тропу войны с Россией. Да, он пока не всегда активно воюет на стороне Бандеровского Киева, это нас. Но это теперь его конфликт, а не маразматика Байдена, как всегда всех обижает Медведев. Будут, конечно, говорить, что не мог иначе, что на него давили в Конгрессе и прочее, но это не отменяет главное. Принятые решения – это акт войны против России, скулит Медведев. И теперь Трамп полностью солидаризировался с безумной Европой, но есть в очередном движении трамповского маятника и явный плюс. Можно долбить самым разным оружием по всем нычкам без оглядки на ненужные переговоры и добиваться победы именно там, где она только и возможно на земле, а не за канцелярским столом, уничтожая врагов, а не заключая бессмысленные сделки. Вот так Медведев попалился, сам объявил войну Трампу и в который раз подтвердил безумную позицию России, что им никакой, как видим, мир и приблизительно не нужен. Резкое изменение позиции Дональда Трампа, который в среду объявил о жестких санкциях против России, похоже, застигло врасплох и российский МИД. Его представительница Мария Захарова не решила сильно критиковать Трампа, видно, еще не пила, и заявила, что рассчитывает на продолжение переговоров с Вашингтоном. При этом Захарова подчеркнула, что РФ рассматривает американские ограничения как имеющие исключительно контрпродуктивный характер, в частности с точки зрения сигналов в пользу достижения значительных переговорных развязок относительно войны в Украине. В то же время, по словам пресс-секретаря российского миту, у России, конечно же, не возникнет особых проблем из-за американских санкций. Не что вы, поскольку Россия выработала устойчивый иммунитет к западным рестрикциям. Вы знаете, мы рассматриваем данный шаг как имеющий исключительно контрпродуктивный характер, в том числе с точки зрения сигнала в пользу достижения значимых переговорных развязок в украинском конфликте. Если нынешняя администрация США начнет брать пример со своих предшественников, пытавшихся вот так вот вынудить или заставить... Россию поступить со своими национальными интересами с помощью неправомерных санкций, то результат будет ровно таким же провальным с внутриполитической точки зрения и негативным для стабильности мировой экономики. Но для нас особых проблем не возникнет в связи с вышеупомянутым решением Минфина. Наша страна выработала устойчивый иммунитет к западным рестрикциям и продолжит уверенное развитие своего экономического, в том числе и энергетического потенциала. На самом деле, санкции Трампа завтра так и не прикончат Путина. Но фундамент, уже предвидящийся на горизонте кончины, заложили прочный. Рассуждает в нашем эфире советник главы Офиса президента Украины Михаил Подоляк. Ящик Пандоры откроется, когда удары по территории России станут массовыми. Санкции против Лукойла и Уроснефти эффективны, но накопительные нужен определенный срок, чтобы увидеть результат. Важны увеличение добычи на Ближнем Востоке, прежде всего Саудовской Аравии и ОАЭ, и снижение закупок российской нефти Индией. Все это со временем приведет к падению доходов России от продажи нефти. Заявления Бессента и Рубио показывают, что в США формируется консенсус. Россия не готова останавливать войну. Трамп это осознает и понимает, что нужно строить стратегию по отношению к России, а не только тактику. Три ключевых элемента стратегии. Один. Дипломатия без принуждения не работает. Путин будет тянуть время. Два. Усиление санкций и международная поддержка, включая Европу, Китай и Индию. 3. Значительное наращивание дальнобойных ударных возможностей Украины. Да, санкции Трампа это не о скором окончании войны. Санкции против лукоевой Роснефти важны, но не приведут к немедленным переговорам. Если очень коротко, то ко всем предыдущим санкциям Россия приспосабливалась в течение трех-четырех месяцев. Эти могут не стать исключением, но есть важное и главное отличие. Увеличение добычи нефти странами Персидского залива и частичное изменение позиций Индии могут сделать эти санкции гораздо сложнее для РФ, отмечает политолог Вадим Денисенко. Но здесь есть одно но. Индия, похоже, потребовала. Мы готовы обходить санкции, если вы согласитесь локализовать производство С-400 или даже С-500 на территории Индии. До сих пор Россия была категорически против этого. Собственно, от ответа на этот вопрос желательно быстрого и будет зависеть позиция Индии. Правда, здесь включится и Вашингтон с давлением на Нью-Дели, потому что маркером свой-чужой в новом мире есть три вещи. У кого ты покупаешь оружие, искусственный интеллект и эти решения. Также стоит обратить внимание, что возможности выкупать излишки российской нефти, если Индия будет таки умешать закупки, не безлимитны. Поэтому с большой долей вероятности Россия может столкнуться в перспективе Двух-четырех месяцев с серьезным обвалом нефтяных поступлений минимум на 10-15%. Но опять-таки, для этого должны совпасть все факторы. Но даже при таких обстоятельствах это не означает, что, просчитав это все, Путин садится завтра за стол переговоров. Пока эти санкции это отложенная во времени проблема. И именно так не относится Путин. Кроме всего, прочего, он знает: в определенный момент Запас скажет: мы не можем допустить полного уничтожения РФ. Удар под дых. Санкции Трампа против Лукоины и Роснефти могут загнать Путина в тупик. А вот такую оценку дает издание СКНЮС. Президент Шадуэль Трамп. Его санкции против двух крупнейших энергетических компаний страны-агрессора России это удар под дых по военной экономике РФ, а вовсе не пощечина пишет Sky News, анализируя новое решение американского лидера. Автор материала указывает, что нефтяные гиганты Роснефть и Лукойл являются двигателями, перекачивающими деньги через военные вены Москвы. Цель этих санкций – ограничить возможности Кремля получить средства для своей военной машины. Нефть – это кровеносная система России, а новые санкции Трампа ее перекрыли. Однако этот шаг таит в себе риски. Оказывая давление на нефтяной сектор РФ, Трамп давит на мировой рынок, и это давление может сказаться и на Америке. Президент США, в частности, выразил надежду, что эти масштабные санкции не продлятся долго. В свою очередь ЕС поспешил повторить позицию Вашингтона, усилив контроль над импортом российской нефти и ужесточив правила судоходства. Европа ясно дала понять, что она на его стороне, и Западный Альянс разделяет его меры. Санкции президента США это больше, чем наказание. Это стратегическая игра, направленная на то, чтобы загнать российского диктатора Путина в угол. Еще один элемент давления на Путина обсуждается сегодня в Брюсселе, а именно репарационный кредит Украине за счет замороженных российских активов. И Бельгия, которая на днях дала зеленый свет, уже сегодня говорит, что заблокирует конфискацию активов РФ, если не выполнить три важных условия, заявил премьер-министр страны Барт Девевер во время общения со СМИ перед саммитом лидеров ЕС 23 октября. Мы должны быть осторожны, чтобы любые решения о заморозке российских активов не обернулись против нас, подчеркнул он. Во-первых, Бельгия требует полного распределения юридических рисков между странами ЕС, поскольку именно в бельгийском Euroclear хранятся значительные суммы российских активов. Во-вторых, она настаивает на гарантиях на случай, если средства придется возвращать. Кроме того, Бельгия хочет, чтобы аналогичные шаги предпринимали другие государства, где также размещены активы РФ. В противном случае ответные действия России могут коснуться не только Бельгии. И это не очень справедливо, сказал он. Девайвер подчеркнул, что если эти условия не будут выполнены, он сделает все возможное, чтобы заблокировать решение о репарационном кредите. По его словам, подобный шаг может привести к серьезным последствиям. Москва способна ответить конфискации собственности европейских компаний, а сами действия ЕС создадут опасный юридический прецедент опасно. Это действие России, которая убивает украинцев целыми семьями и без конца желает окунуть нас в блокаут. Маркива Виталий Кличко заявил, что нынешний отопительный сезон в украинской столице будет самым сложным за все годы полномасштабной войны России против Украины. Ибо враг особенно взбесился и систематически атакует одновременно все энерго- и теплогенерирующие объекты. Массированные атаки дронами, ракетами делает все, чтобы разнести, уничтожить критическую инфраструктуру, предупредил Кличко и акцентировал, что Киевский городской совет должен принять важные бюджетные решения по атакам Камарев, которые позволят реализовать дополнительные меры, учитывая разные сценарии безопасности. Ночью Россия совершила новую атаку шахедами на Киев после массированного комбинированного удара 22 октября. В Подольском районе повреждена синагога, один из обломков дрона застрял в стене здания, также повреждены расположенные рядом жилые дома. В Подольском районе столицы в целом зафиксированы повреждения на пяти локациях, в том числе изуродован детский сад. Последствия атаки фиксируют также в Оболонском и Деснянском районах, где обломками повреждены жилые дома. Российские оккупанты тем временем также нанесли прицельные удары по энергетической инфраструктуре в четырех регионах Украины, заявила министр энергетики Светлана Гринчук. По ее словам, враг снова нанес специальные удары по энергетике в Сумской и Черниговской областях. Также, по словам министра, повреждения зафиксированы в Днепропетровской и Харьковской. 23 октября сообщалось, что в Сумской области шахеды атаковали и железнодорожную станцию. Между тем, мы лишили Путина хоть на время еще одного элемента ядерного шантажа. Возобновили питание Запорожской атомной электростанции от украинской энергосистемы, сообщила министр энергетики Светлана Гринчук. Она напомнила, что за в течение месяца находилась в блокауте, который стал действительно за время ее оккупации России с марта 22-го. Гринчук отметила, что причиной месячного обесточивания стали действия российских оккупантов, которые систематически обстреливают линии электропередач, соединяющие ЗС с Объединенной энергосистемой Украины. При этом Гринчук указала, что единственный путь к обеспечению долгосрочной ядерной безопасности это полная демилитаризация деоккупация Запорожской АЭС и возвращение ее под полный законный контроль украинского оператора «Энергоатома». Россия продолжает нападать на журналистов, которые освещают ее войну против Украины, убивает их и наносит им ранения. Сегодня в Краматорске Россия ударила дроном по автомобилю, в котором находилась съемочная группа украинского телеканала «Фридом». Погибли журналистка Елена Губанова и оператор Евгений Кармазин, а журналист Александр Калычев получил тяжелые ранения. Мои соболезнования и нашим родным, близким и коллегам погибших, их мужество в освещении правды российской агрессии против Украины никогда не будет забыто. Президент Украины Владимир Зеленский также отреагировал на убийство Путиным украинских медийщиков. Он пожелал скорейшего выздоровления раненому корреспонденту и силы его близким. Недавно в результате целенаправленного удара русского дрона погиб французский фотожурналист Антони Лаликан, а его украинский коллега Господин Ванченко получил ранение. С 2022 года Россия уже убила 135 представителей медиа во время своей полномасштабной войны. И это не случайность или ошибка, а сознательная стратегия России, направленная на то, чтобы заглушить все независимые голоса, рассказывающие миру о военных преступлениях России в Украине. Благодарен Зеленский всем мире, кто не закрывает глаза на целенаправленные атаки России против журналистов и другие преступления. Очень важно поддерживать наших людей. И я призываю всех в мире, в том числе журналистов, организации по защите медиа, специальных представителей ООН и ОБСЕ, все правительства, институты поддерживать оборону Украины и все виды давления на Россию, которые помогут быстрее закончить эту войну. Силы обороны Украины помогают быстрее закончить войну, как никто другой, и продолжают наносить удары по стратегическим объектам ВПК государства агресса. Равно на 23 октября 2025 года подразделения сил обороны Украины произвели поражение стратегического объекта противника, задействованного в обеспечении вооруженных сил России, нефтеперерабатывающего завода «Рязанский». В нашем генштабе отчитались зафиксированные взрывы в районе цели и масштабный пожар на территории предприятия. Рязанский нефтеперерабатывающий завод является одним из крупнейших в Центральной части Российской Федерации и принадлежит компании «Роснефть». Мощности предприятия предусматривают переработку более 17 миллионов тонн нефти в год и играют немаловажную роль в обеспечении горючего, военных формирований противника и логистических цепей обеспечения вооруженных сил оккупантов. Вывод части производственных мощностей завода из строя понижает способности русской армии ведения ведении боевых действий. Кроме этого... Этой же ночью украинские ударные беспилотные системы поразили склад боеприпасов врага в районе населенного пункта Валуйки, область Белгородская. По имеющейся информации, цель была уничтожена, наблюдались детонации и взрывы боеприпасов. Реализация мер, направленных на прекращение вооруженной агрессии Российской Федерации против Украины, продолжается. Терпение не бесконечно когда оно иссякает, рождается воля. Фридрих Нише, Ирина Узлова, наша программа 20 минут, приходите к нам завтра. Пока подпишитесь, пожалуйста, на YouTube 24, на мой YouTube "Слова Токс. Нас уже почти 24 тысячи подписчиков. Берегите себя, увидимся и победим.